Так, ну вот, в общем-то, он у нас буксует. Сейчас пойду помогу, а потом проскочу смело. Так, пошел, да? Да, потихоньку пошел. Ой. Снега, конечно, нормально у нас навалило, да? Седан полный привод, ребят. Кстати, я говорю, Шкоды Октавия 2 литра турбо, 2 штуки есть. Заезжайте, посмотрите. Да, стоит, но зато представьте, сколько мощи и какая проходимость. Стингер уже не выпускается, все. Что у нас сейчас? Октахи, ну Ауди. Конских денег стоит по-любому. Более доступные получается сейчас Октавия, только на полном приводе. Рассмотрите как вариант.